первые три тренировки уже почувствовал такую работоспособность, что я и 20 лет назад так не, не поднимал гири как сейчас. То есть получалось очень сильно восстанавливание с организма. Тренер был даже удивлен, смотрит, говорит, а подожди, мне надо идти к второму подходу. Я говорю, я уже готов, я уже восстановился. Вот такое. Пройдя, то есть выполнил тренировку, а тренировки у меня проходят в районе 3-4 часов. За это время значит, я поднимаю больше где-то так от 10 до 15 тонн, переворачиваю. Вот. И вот уходя с тренировки, если раньше я уходил, это было мне так, очень тяжело, уходил уставший, проходил домой, не мог уснуть, болела спина, то сейчас такого нет. Уходя с тренировки, я даже иногда, иногда даже задумываюсь, был ли я там на этой тренировке. Вот такая легкость. То есть мои только мои мокрые футболки напоминают то, что я действительно сегодня был на тренировке. Саша, то есть эффективность почувствовали очень быстро и эффективность ну, значимая для вас? Моментально, моментально. Буквально пройдя это уже неделю, где-то я уже уже понял, что действительно этот продукт очень такой качественный, действует, работает. Вот. Правда, я еще помимо микрогидрина добавил воду, алкомайн, вот, потому что, значит, как мне рассказали компаньоны, вот надо совмещать водичку с микрогидрином. Вот. И... Ну давайте действительно может быть коснемся каких-то конкретных ваших наработок в тренировочном и в соревновательном режиме, если можете поделитесь. В тренировочном режиме я применяю микрогидрин, добавляю воду вот. также еще зеленое золото. Вот. Значит, я применяю по, по наименьшему. То есть я разработал свою систему для себя, для собственного организма, потому что у каждого разный. Я атлет выступающий в категории 60 кг, вот, кто-то весит 120 вот Для каждого значит, нужен свой индивидуальный подход. Это все эта система. Я вывел для себя систему в нетренировочные дни. Я там, применяю по одной капсуле в день. В тренировочной я удваиваю этот, эту дозу. Вот. А в соревновательном периоде где даже бывает и утраиваю. Вот даже на последнем чемпионате Украины у меня произошел такой случай, что мне пришлось выступать в двух номинациях. То есть я являюсь как, и, уже как и ветеран игрового спорта, и выступать, я выступал и среди чемпионата Украины, среди ветеранов, и среди взрослых. Это было, соревнования должны были пройти поэтапно в два дня. Но так случилось, что за счет приезда очень большого количества спортсменов, то есть было их 224 участника, вот, и решением судейской коллегии соревнования среди мужчин принесли в день соревнования среди ветеранов. То есть мне пришлось в один день выступить в четырех номинациях. Вот. Я не побоялся этого, потому что увеличил сразу дозу микрогидрина до четырех капсул в день. И если, допустим, я, я перед этим стартом глотал эту капсулу, то сейчас я ее чисто разбавлял водички, сразу запивая стаканом воды алкомайной. Плюс я еще туда добавил тройную энергию, еще добавил. И вот в этот же день получилось так, что я сейчас стал чемпионом среди ветеранов, завоевал две золотых медали. И вечером выступая среди мужчин, завоевал две, одну медаль серебряную и чемпион среди мужчин. Значит, все мои спортсмены, все мои коллеги, все ребята были настолько удивлены, потому что все-таки мне уже пятый десяток, и быть чемпионом, как среди мужчин и среди ветеранов, это очень, очень достойно, очень престижно. И... Ну и, наверное, приятно. <кажи> <кажи> очень приятно. Очень <кажи> приятно. Для <кажи> да. вас, потому что вы в силах. <кажи> Саша, а вот скажите, вы также. Э честно и охотно делитесь своими конкретными наработками вот с коллегами, ну и по сути дела с вашими соперниками, как с нами? Нет, не совсем честно, потому что есть у меня соперники в моей весовой категории, которым мне не хотелось бы выдавать свои все свои секреты, потому что это спорт, это борьба за первое место, быть лидером, все это. Ну и естественно, если я посчитал нужным рассказать своему товарищу, я ему с удовольствием рассказываю, что это такое, как его можно применять, где можно его найти, это эти, все эти продукты. И что самое было приятное, <coughs> самый титулованный на сегодняшний день чемпи наш спортсмен, чемпион мира, неоднократный Федя Фугли, он с автономной республики Крым, он, кстати, еще старше меня, но на сегодняшний день самый сильнейший, услышал об этой информации, позвонил мне по мобильному телефону, сказал, Саш, я хочу попробовать этот микрогидрин. Уезжая на чемпионат на коммерческий старт в Россию. Он взял микрогидрин, тройную энергию. Приехал оттуда, стал чемпионом. Говорит, мне это понравилось. Продукция. Говорит, я хочу быть членом клуба. И самое было приятное, что я его подписал. И он стал членом нашего клуба, королового клуба. Ну это действительно приятно. Я знаю, что вы воспользовались возможностью стать директором Международного клуба «Льготно». А зачем вам это надо, Саша? Ну, сперва, значит, когда я пришел в клуб как потребитель, да, я пользовался продукцией, вот, мне было это интересно. Кушаю, пью, расту, возрастаю, молодею, все это вот. И параллельно смотрю, что люди за, за использование еще продукции получают еще и бонусы. Вот. И мне это стало интересно, значит, пообщавшись со своими спонсорами непосредственно, с любовью Ковалевской. Вот, значит, я посмотрел, что здесь можно еще помимо того, как пользоваться продукцией, еще и зарабатывать деньги, строить свой бизнес. Ну и как человек еще молодой, энергичный, значит, я еще решил себя попробовать в плане бизнеса. Есть такой у нас же, получается, есть такой э, статус, как льготный директора. Мы его с, семьей, с женой быстренько закрыли, с, закрыли этот статус подтвердили в течение трех месяцев, и мы являемся директорами Кораллового клуба. То есть практически еще и получаете дополнительный доход в семью. Да, конечно, да приятно, когда приходишь, получаешь бонусы. Это очень приятно, значит, что способствует, что дает мотивацию еще дальше развиваться, расти в этом, в этом, в этом бизнесе. Александр, ну а поделитесь, пожалуйста, с нами своими ближайшими планами в спорте и в нашем бизнесе. Ближайшие планы в спорте предстоит чемпионат, очередной чемпионат мира, который будет проходить Сан-Диего, Америка. Вот. Единственное, что есть проблема с финансовыми вопросами, потому что страна, как правило, на спортсменов выделяет очень мало вид спорта неолимпийский и мало, мало средств, которые выделяются на неолимпийские виды спорта. Поэтому, поэтому для этого я и развиваюсь в плане бизнеса, чтобы зарабатывать непосредственно деньги и быть независимым от нашего Госкомспорткомитета. Захотел, поехал на соревнования. Заработал деньги, и поехал туда, куда я хочу. То ли это будут соревнования, то ли это будет какая-нибудь страна, которую можно посетить, отдохнуть со всей своей семьей. Поэтому этот путь мне подсказывает то, что действительно надо идти. Я иду на правильном пути. Вот, значит, хочу побеждать, завоевывать как в спорте, так и в нашем клубе, завоевывать высоты, достичь самого наивысшего уровня в нашем клубе. Саша, ну я горячо вам желаю дальнейших побед в спорте. Хочу, чтобы приумножалась эта коллекция. И желаю вам, чтобы все статусы Международного кораллового клуба вам также легко покорялись. И здесь, следую, при нашей следующей встрече, мы увидели ваши награды в Международном коралловом клубе. Удачи вам, всего доброго и спасибо за интервью.